Здравствуйте, уважаемые зрители канала Лада Ладная. Способы определения скрытой депрессии. Если говорить о депрессии в общепринятом понимании этого слова, то можно охарактеризовать ее как особый вид психического расстройства, который сопровождается так называемой депрессивной триадой. Сюда относится снижение настроения и утрата способности переживать положительные эмоции. Дисфункция мышления, отличающаяся негативными суждениями, пессимистичным взглядом на жизнь, ощущением безысходности и тому подобное, а также двигательная заторможенность. Во время депрессии у человека наблюдается пониженная самооценка, теряется интерес к жизни и тем вещам, которыми он занимается обычно. По мере развития психологической науки и отдельных ее направлений появились новые способы определения депрессии. Но, несмотря на то, что на сегодняшний день понимание депрессии и связанных с ней состояний многократно улучшилось, мы все же можем совершать ошибки, когда говорим о симптомах и проявлении депрессии у людей. Из-за сложившихся шаблонов и стереотипов, устоявшихся в нашем сознании, мы порой можем не заметить, когда кто-то из близких нам людей, например, друг, коллега по работе или, хуже того, член семьи или любимый человек, страдает этим крайне отрицательно сказывающимся на здоровье и жизни недугом. Это служит причиной тому, что многие люди остаются без элементарной поддержки и участия. Однако демонстрировать свое депрессивное состояние хочет далеко не каждый, придумывая все новые способы маскировки. Внешне такие люди могут выглядеть вполне обычно. Они даже могут успокаивать этой внешней нормальностью самих себя, но это ни в коем мере не решает их проблем. Руководствуясь этим, предлагаем вам отныне применять несколько иной подход к определению депрессии, обращая внимание на скрытые симптомы депрессии. Этот навык может пригодиться в жизни любому человеку. Ведь неизвестно, когда и где может настигнуть того, кто не безразличен, темная полоса. Забудьте о том, что депрессия обязана как-то выглядеть, и о том, что все ее черты всегда могут быть налицо. Вот 8 симптомов, которые могут указать на то, что человек страдает скрытой формой депрессии. Человек с депрессией может и не выглядеть как человек с депрессией. По общим представлениям, в то время как человека одолевает депрессия, он должен выглядеть усталым, неаккуратным, вести себя отстраненно, замкнуто, мало общаться. Далеко не всегда это именно так. Симптомы депрессии могут выражаться по-разному. И даже если человек визуально весел, общителен и бодр, это вовсе не значит, что у него нет проблем. Это, конечно, не говорит о том, что теперь всех абсолютно нужно тестировать на депрессию, но сути это не меняет. Об этом просто необходимо знать. Жалобы на усталость. Уставать приходится многим из нас. Но люди с депрессией устают значительно чаще и быстрее. Дело в том, что депрессия подрывает нервную и иммунную систему, а также вытягивает из человека жизненные силы. Отследить это можно не у каждого, но у большинства людей. К тому же это один из признаков депрессии, скрыть который сложнее всего. Человек, страдающий депрессией, даже если спит столько, сколько положено, и отдыхает достаточное количество времени, после сна и отдыха остается уставшим. Он не хочет ничего делать, винит себя в том, что он ленив, по причине чего настроение становится еще более угнетенным, а состояние – усталым. Чрезмерная раздражительность. Несмотря на то, что психологи нередко определяют раздражительность как один из признаков меланхолического настроения и состояния, специалисты в области изучения скрытой депрессии считают раздражительность именно ее свойством. Человек, находящийся в состоянии непрекращающейся борьбы с депрессией и пытающийся разобраться в своей жизни, обладает очень небольшим запасом сил, чтобы терпеть любые внешние раздражители, вследствие чего происходят нервные срывы. Негативная реакция на участливые отношения. Вопреки распространенному мнению, что депрессия непосредственно связана с грустью, этот миф можно развенчать. Многие наблюдавшиеся у специалистов люди, у которых отмечалась скрытая депрессия, вообще ничего не чувствовали в моменты покоя, словно они вообще не могли этого делать. Свои ощущения они описывали как пустоту внутри себя.
Именно это является причиной негативной реакции на заботу, опеку, участие и желание помочь. Будучи неспособным воспринимать положительно окрашенный посыл с чьей-либо стороны, люди со скрытой депрессией интерпретируют его как ненужное вмешательство в свою личную жизнь, а то, что не нужно, воспринимается в штыки. Изначально ничего не чувствующие люди могут ответить на добрые отношения агрессивно. Пренебрежение интересами, увлечениями, хобби. Если вы не можете никак объяснить причины того, с чего это вдруг человек перестал уделять время тому, что любил, интересоваться тем, что было интересно, и заниматься тем, что доставляло удовольствие, но внешне в нем ничего не изменилось, вполне вероятно, что он страдает скрытой депрессией. Мы уже говорили о том, что недуг может вызывать упадок сил и снижение жизненной энергии. От этого же нет и сил на занятия любимыми делами. Они теряют свою привлекательность, даются с трудом, и человек просто теряет к ним всякий интерес. Изменения в питании. Страдающий скрытой депрессией человек ни с того ни с чего может изменить свою обычную привычку питаться. С одной стороны, это метод борьбы с недугом, а с другой – обратная сторона медали нелюбви к себе. Особое внимание следует обратить на то, если человек начинает много есть и переедать. Учитывая, что пища является вполне доступным источником позитивных эмоций, человек неосознанно стремится к ней, будучи неспособным отказать себе съесть чего-нибудь вкусненького да побольше. И напротив, недоедание происходит тогда, когда человек стремится сократить количество поступающего вместе с пищей позитива, или же старается взять хоть что-то в своей жизни под контроль. Излишняя требовательность. В период депрессии даже внешне выглядящий здоровым человек теряет способность к здравомыслию, что может стать причиной излишней дотошности и требовательности к окружающим. Но и реагировать на это не стоит эмоционально. Тем более не стоит порицать человека или указывать на то, что он стал себя вести иначе. Это послужит причиной усугубления состояния. Замените свою негативную реакцию на внезапную требовательность человека. Пойдите ему навстречу, стараясь проявлять сдержанность, понимание, внимательность, тем самым оказав помощь. Плохие и хорошие дни. Депрессия является шуткой непредсказуемой, а значит, человек, которого она одолела, может чувствовать себя плохо не каждый день. Даже довольное лицо и хорошее настроение не являются показателем того, что все наладилось. На перепады настроения оказывает воздействие изменения в уровне гормонов, отчего человек может вести себя по-разному. Не следует терять бдительность только из-за того, что у человека был хороший день. Возможно, что уже завтра его внутреннее состояние не даст ему нормально начать день, вновь напомнив о себе. Помните, что скрытая депрессия проявляется в разных формах. Естественно, в процессе взаимодействия с людьми и замечая те признаки, о которых мы поговорили, не следует в тот же час делать поспешные выводы и начинать поиски всевозможных способов помочь. Личность человека многогранна, и у всех людей могут быть и неудачные периоды, и нервные срывы, и желание побыть в одиночестве, чтобы никто не лез, и перепады настроения, и так далее. Задумываться о том, что дело серьезное, следует лишь в том случае, если вы наблюдаете признаки скрытой депрессии систематически и в комплексе. Судить только по какому-то одному показателю не нужно, ведь депрессия, какой бы она ни была, сопровождается целым рядом признаков, а не каким-то одним самостоятельным. Наряду с этим не стоит пренебрегать и общепринятыми методами, посредством которых может определяться депрессия. Если кто-то из дорогих вам людей вдруг начал проявлять какие-либо явные или скрытые признаки недуга, постарайтесь в нужное время и в нужном месте побеседовать с ним, поговорить по душам, узнать, все ли в порядке и как вообще жизнь и дела. Сделайте это тактично и ненавязчиво. Неподдельное внимание к человеку – это лучший способ помочь ему при депрессии. Ведь, во-первых, у него появится возможность выговориться и излить душу. Во-вторых, он убедится в том, что не безразличен вам. И в-третьих, решить проблему всегда можно совместными усилиями. Будьте внимательны к другим и себе. Благодарю вас за просмотр. Напоминаю, что данное видео имеет только информационный характер. Для лечения необходимо обратиться к врачу. Если вы еще не подписаны,
то сейчас самое время подписаться и включить колокольчик. Поделитесь этим видео в социальных сетях. Будьте здоровы и заходите ко мне на канал, чтобы не пропустить новые видео.